только так, два гепарда. Я-то знаю гепард и гепард. Правда почему-то потом торжествует. Почему-то потом. Почему-то торжествует. Правда потом, но обязательно торжествует. Людям же она почему-то нужна. Правда потом, хотя бы потом, но почему-то обязательно. Но почему-то обязательно. Понял слово «милосердие». Милосердие – поповское слово. А зря просто так. Обижать человека не надо. А вдруг он Моцарт, к тому же не успевший ничего написать, даже турецкого марша. Вот вы его обидите, а он и вовсе ничего не напишет. Не напишет один, не напишет другой, не напишет третий. И в мире будет меньше хорошей музыки. Меньше хороших чувств и меньше хороших людей. Правда, иного-то можно и обидеть. Ведь не каждый же человек Моцарт. Все-таки не надо. А вдруг? Мне бы хотелось, если все знают, могут подпеть и Моцарт, и не Моцарт. Эту пряную перину морем вынесла на берег, солнце морем испарило, получилось хорошо. А я пришел и кеды скинул, и накрыл рубахой спину, и запел ля-ля-ля-ля-ля. Получилось хорошо. А за мною этот синий, отливающий слюдой океан с его подсиненной, подсоленной водой. Это в родинках кораблика корявая спина, эти краб, эти раки, это крепкая она. Этот берег, он как счастье, и над пропастью вершок. Я прикрыл глаза отчасти, получилось хорошо. А и запел, и заискрился океан в моем мозгу. Сухопутная я крыса, и торчу на берегу. А мне бы ветер, а мне бы качку, ла-ла-ла-ла, синеглазую рыбачку, ла-ла-ла-ла. А мне бы бросить на берег и матросить на его. Вот ведь была блажь, а сердце ведь, что и вправду плыву. Вот ведь блажь, а сердце верит, что и вправду.